С определенного времени Яндекс.Такси стал бороться с водителями, кто часто пользуется самолетиком. При очередном пропуске через самолетик активность не сохраняется, а уходит в минус. И поэтому точка Б становится не видна. При этом страдают оба, и водитель, и пассажир, потому что водитель не едет на этот заказ и пережидает время, а пассажир ждет у подъезда и не знает, где его ожидает автомобиль. Яндекс, ты конченая контора.